поставили уже а ты так, да, где черпали силы, где черпали настрой? На матч... а, Ну, надо было выигрывать обязательно, хотя бы а, хотя бы доказать, что мы, что мы чего-то стоим. И несколько обидных поражений были у нас и с Россией, и со Словенией. Вот. Поэтому не надо было опускать нос, надо было биться все равно. Фух. Никогда не надо думать о других результатах других матчей, потому что кто его знает, как бы играли грузины, если бы если по-другому все закрутилось. Поэтому надо смотреть, как мы играем, и делать вывод над на своими ошибками. Я недоволен не результатом, который показала вся команда. Я провел пару провальных игр, особенно со Словенией, я не знаю. И Буквально не, не, некоторые из наших ребят тоже там, одну игру там упали, одну там упали. Я имею в виду, ну, плохо сыграли. И не хватило совсем чуть-чуть, чтобы пройти следующий раунд и доказать, что Украина чего-то стоит. Для себя, не для Грузии, а, наверное, при, в первую очередь для себя. ну А если мы выиграли и подарили нашим друзьям шанс пройти дальше и побороться, что ж, успехов пожелаем только вам. Огромное спасибо. В первую очередь это огромный опыт в моей карьере, потому что я до этого ни разу не играл с уровнем таких команд, официально я имею в виду встречи. И я считаю, что мы довольно-таки неплохо начали с Россией, как бы боролись всю игру, даже в конце у нас был шанс зацепиться за победу. Наверное, где-то нам не хватило психологии. Так же, как и со Словенией, мы немножко как бы были растеряны, что играем с таким серьезным соперником, где-то растерялись в начале. И начали, у них было большое преимущество, 20 очков, а потом, когда уже нечего было терять, собрались и сказали, давайте покажем, что у нас как бы есть силы, что мы недостойны проигрывать 20 очков. Давайте, если проиграем, то выйдем с поднятой головой и скажем, что мы сделали все, что могли. Да, они сегодня сильнее нас. И опять же, был шанс у нас выиграть эту встречу, но я думаю, что было слишком поздно. Мы, наверное, все-таки проиграли эту встречу еще в первой половине. Мне очень обидно, что я не смог помочь команде, так как я этого хотел. Абсолютно по каким-то невероятным причинам мне преследуют эти травмы. Я уже, честно говоря, не знаю, что сделать. И в церковь уже ходил. И все равно у меня какие-то причины, по которым я не могу на 100% играть. Вроде бы два месяца готовился, столько провел сборы, физическая подготовка была на уровне, но в конечном итоге какая-то травма, которая дает о себе знать.